Я иду за тобой, Вас. Господи. Я беру, что хочу и когда хочу. Вот это тебе за споры. Давай, умоляй. Что? Спасибо. Ты спас мне жизнь. Сюрприз, мудила. Думаешь, я не знал, что ты приедешь? Я разочарован! Я так на тебя надеялся, Джейсон! И вот ты здесь, повсюду огонь! Как сраная крыса! И дело в том, что я тебя сюда не тащил! Ты придешь сюда потом в Калифорнии! Ну вот, что все развали делает. Плачу десятку! Первому, кто принесет мне машинку, Джейсона Броди! Ты пришел завалить меня в моем же доме!
только разогреваюсь. Занять оборону у склада! Блять! Бля-бля-бля-бля-бля! Ничего, братан, не волнуйся, я семью тоже не люблю. Когда увидимся, ладно, когда увидимся. Скажи мне спасибо, ведь я освобожу твою сраную душу, твою отравленную ядом душу, ублюдок, ты больной! Посмотри на себя! Тупой, блядь, белый мальчик! Ты пришел сюда, твои сраные кругли, и решил, что ты, блядь, воин! Ты думаешь, что знаешь, что такое убивать?
же ты? Выходи, дерись со мной! Ты водишь, мудила. Человек. Весь мир балансирует, а я точка равновесия. Летят грёбаное небо, ты думал, что ты схватился к бузы вертлявую жопу? Но, брат... Ты сильный, могучий. Как тебе с моей сестричкой, а? Она хочет сделать тебя воином. Ты облажался, Джейсон. Давай, нажимай. Давай, паскуда. Спускай курок! Ты — это я. А я — это ты. Победил. Oh, God.
Джейсон. Ты храбро дрался, воин. Встань. Насладись победой. Она хочет сделать тебя воином. Ты облажался, Джейсон. Вас мертв. Он бросил меня, племя, своих родных. Хойт Волкер соблазнил его деньгами, наркотой. Он стал чудовищем, но он был моим братом. Хойт заплатит за то, что сделал. Тебе и моим братьям я заберу его жизнь. Твои друзья? Они уедут. А я останусь с тобой. Я рад этому. Как ты убьешь Хойта? Я встретил шпиона по имени Уиллис. Он проведет меня на остров Хойта. Умно. Ракьет будут скучать по тебе. Неужели? Вернись ко мне. Кракьет. Скорей. Джейсон! Уже уходишь? Деннис, я... Ты все еще работаешь на Цитру? А? Мы такие разные. Ты и я. Когда-то... Мне пришлось побывать в шкуре иммигрантов в Штатах. Я работал механиком в гараже. Все смеялись над моим акцентом. А хозяин платил мне меньше, чем остальным. Они хотели... Унизить меня, сына генерала Либерии! Меня унизить! Но я-то знаю, кто я такой. Цитра
освободила меня. Она со мной. Желаю удачи, Джейсон. Ты в порядке? Ну да. Хорошо. Лодка почти готова, и мы можем вернуться домой. Я не поеду. Что? О чем это ты? Я нашел свое место. Оно здесь, на острове. Джейсон, ты серьезно? Лиза. Я просто пытаюсь понять, что к чему. Впервые в жизни я точно знаю, чего хочу. Я не упущу эту возможность. Ты совсем взрослый, я целую вечность этого ждала. А теперь ты уходишь. Прощай, Лиз. Лиза, отпусти его. Я найду их! Классный клуб! Два американца начали... Пора танцевать. Да, клёвый сет. Да, клёвый сет. Там два американца начали разборки в сортире. Тупые они. Уходи. Не вижу их!
Диджей Рейден, Дуб! Джейсон! А мы Сет останешься? Ну да, эй, брата моего не видел? Кепки! Ага. А, в стартир пошел с твоим другом. Ты скажи ему, тут девочки дорогие. Черт, спасибо, увидимся! Платить за девка! Э, поцеловал, плати! Она меня за задницу лапала, мое мнение! Пусть сама Доллары! Платит! А то хана! Да не буду я платить, чел! Друг, не заводись, ладно? Вот деньги, Райли, заткнись и принеси мне пиво. Ты как не мужик. Что? Кейт, остынь, вернемся внутрь. Эй, без драк, ты обещал. Как скажешь. На других наезжайте, ребята. Эй, здоровяк пусть платит. Отвали, мудила. Думаешь, ты лучше нас? Да, а что? Это наш район, не твой. Опасно ходишь, еще пора. Еще посмотрим. Тяжело. Хуже, чем я думал. Ладно, к делу. Итак, агент Уиллис.